Всем привет! Следующее у нас задание. Найдите лазутчицу Фланы и поговорите с ней. Она где-то в окрестностях этого замка. Лети же, Сёнин. Я так понимаю, она где-то под мостом. Да, там какие-то сооружения. Что ж, идем искать ее. Она должна нам сказать важные сведения по поводу этого замка. Кашелор замок называется. Что ты видишь? Эту крепость и богам не сокрушить. Так, а с какой нам стороны зайти? Бдительная тут стража. Эй, ты из людей Флана? В этих местах спрашивать о таком опасно. Но да, все так. Как бы мне проникнуть в замок? Одному? Можешь перелезть через стену, но в одиночку так делать глупо. Можно попасть внутрь незаметно? Где-то внизу должен быть проход. Там недавно укрепляли стены. Хитрый викинг наверняка найдет там способ перебраться. Я как раз тот викинг. Откройте ворота Кашелора. Я понимаю, нам дальше по коридору. Да? Осмотрись, Сёнин. Да, замок и правда имеет стратегическое значение, он на возвышенности. Отсюда открывается хороший вид, скажем так, и можно наблюдать не только за рекой, но и за местностью. О, Фрей, сколько зелени.
А это что за солдат? И откуда он? Сейчас осмотрим внешне. Как, что здесь? Так, дальше мы не пойдем. Я думал, что это какая-то сторожевая башня. Да. Давайте на самый верх поднимемся. Оглядимся. Начну я с этого солдата, потому что он самый близкий. И стоит один. Пора открыть ворота Флану и его войску. Да, сейчас открою. Сейчас подождем, пока он поднимется. Лук зацепился. О, ты куда полетел? За грехи!
Что ты там стоишь? Так, идем открывать ворота. Сейчас еще немного прогуляюсь. Так, ладно, идем открывать ворота. Потом все остальное будем смотреть, искать. Ну, чуть-чуть подождите. Так. Они меня увидят, когда я буду открывать. Давайте так сделаем. Оп. Нет уж, ты сам. Отлично, Эйвор. Кашелер будет нашим. Эйвор, я буду рядом. Я на тебя надеюсь. Умри. О, тут уже солдаты Варис, подоспели. вперед! Я здесь, мой король! Умри! Не поддаемся на уловки! Ты куча навоза! Защити меня! Эй, Эйвор, помоги-ка открыть! Замок теперь твой! Разграбьте все! Кубуа! Не теряем бдительность!
Хорошо! План! Смотри, сбоку! Вперед, Эйвен! Вперед! Сланче! За славную кровавую битву! За Ирландию! Сколь! Еще, мой господин? А где же наш Барт? Нужно сложить про эту песню. Эйвор, обязательно поговори с ней. С Киарой? Она здесь? Я приветствовал ее. Она прославит мои деяния по всей Ирландии. Ее песню подхватят в каждой деревне. А ты, Эйвор, поможешь ей сложить эту песню, поведав об отваге моей и моих воинов, что узрел сам. Я ей передам, отважный король. Выпей еще, Баррет. Ты заслужил. Ты тоже. Возвращайся, пока торжество не закончилось. Тут он бросился на меня, а глаза Так и было. Я это все видел. но у меня из оружия только палка. Я ею и заслонился. Я хотел помочь, но был слишком далеко. Он эту палку одним ударом в щепки схватил меня за ворот и уже собрался прикончить. О, я думал, тебе конец. Тут он на меня глянул и говорит: «Ронан, ты что ли? Узнал! Это был мой братец Коннелл!» Чудесная встреча. Эх, старина Коннелл, добрый малый. Странный тип, который королю подносил выпивку. Мне он как-то не нравится. Не задумал он чего-либо.
Письмо от лазутчика. Мой господин, Флан собрал грозное войско. Лагерь гудит разговорами о планах взять сам замок Кашелор. Я советую готовиться. Что ты видишь, Сюнин? Найдите Киару и поговорите с ней. Давайте найдем. Здравствуйте. Кельтские штаны. Кельтские штаны. Этим сапогам и штанам не страшна никакая грязь. Плащ и шлем можно найти в Ульстере, доспех и штаны в Конахте, а наручи в Миде. Черты. Атака возрастает при получении урона. Длительность 10 секунд, бонус плюс 15 атака, дополнительное увеличение, урон в ближнем бою и устойчивость. Так, а мы наручи, да? А вот они. Кельтские наручи. Ясно, понятно. Но где-то на стене. Она в башне. Твоя песня ранит сердце. Это скорбная песня о древнем камне Фаль, который ты видел на коронации. Мне показалось, что он... Легенды гласят, что он принесет горе. Но песня сулит, что он явит много чудес, если Ирландия будет в беде. Думаешь, ее словам можно верить? Не знаю, но ее пела моя мать. А до того мать моей матери, и ее бабка, и прабабка. И так до первой женщины на острове. Эти слова — то, что связывает меня с предками и родной землей. Тебе повезло. Моя родина далеко. Не нужно плыть за море, чтобы видеть перемены. Вот почему я при дворе, хотя я тут вроде ученой козы. Но ты можешь уйти, когда захочешь. И уйду. Но лишь когда Флан будет править всей Ирландией. Он и правда настолько велик? Он понимает, что король должен заботиться обо всех. Сделал язычницу своим бардом. Чтит обычаи. Уважаю твою страсть. Спасибо. Не все проявляют столько же понимания. Мне чрезвычайно многое в тебе нравится, Киара. Согласна, я хороша не только медовым голосом. Или ты о чем-то еще? О том, что есть одинокий норвежец, который не прочь поддаться чарам одной прекрасной ирландки. Какой ты у нас красноречивый, Эйвор. Может быть, однажды? Понимаю. Чуть не забыл. Флан просит тебя начать слагать песню о нем.
Пусть не тревожится. Я все помню. Если песня выйдет столь же чудесной, как та, что ты пела, Флан обретет много друзей. Добрых снов, Эйвор. Увидимся утром. Слан. Добрых снов, Киара. Чудесное утро. Барретт вчера просил зайти к нему. Надо перед ним извиниться. Что ж, мы захватили замок, и Эйвор проснулся в сене. Не в кровати. Ладно. Что ж, на этом моменте прервемся. Спасибо за просмотр. Всем пока.